Давайте вместе помолимся еще. You do it? Хорошо, согласны? Just a... Я еще под впечатлением конференции, которая была у нас в Бойорке. Честно вам говорю. Я под впечатлением. Кто был на той конференции? Не так много было людей. Вот. У нас чудесная конференция была в Бойорке, «Прими огонь». И вы знаете, друзья, я хочу сказать вам, что я рассматриваю эту конференцию вообще за все эти годы, которые у нас были в последние годы. Я считаю, что это как перезагрузка была. Что я просто вчера мы общались с Павлом Плохотиным, и я говорю: слушай, что ты чувствуешь по поводу вообще движения, вообще партнеров по жатве здесь, на Украине, что ты чувствуешь? Он говорит: я чувствую, как будто новый поворот реки.
как будто новый поворот реки. И говорит, и река стала глубже. И река стала глубже. Аллилуйя. И это чудесно, друзья. Слава Богу за Дух Святой. Аминь. Он начал течь, и его никто не остановит. Слава Господу. Аллилуйя. И я хотел бы, друзья, сегодня представить наших друзей. Друзья друзей. Друзья, и для меня честь на самом деле принимать таких гостей, наших друзей. И мы давно уже вместе, и мы знаем друг друга, и узнаем еще больше и больше. И я на самом деле благодарен Богу, что Господь привел меня в это содружество и прикоснулся к моему сердцу и вообще к нам. И самым большим свидетельством для меня, я помню, когда мы вошли в реку, где-то через полгода я услышал: слава Богу за тебя, пастор. Потому что мы видим, как ты изменился. Знаете, для церкви, это очень классно, когда пастор меняется. Это хорошо, когда пастор меняется. И я вообще-то думал, что я хороший пастор. Ты о себе иногда ты думаешь очень хорошо. Но когда люди подходят и говорят: слава Богу, ты изменяешься. Аллилуйя! Друзья, это так здорово вообще, это знать, что мы меняемся. Аминь, что мы меняемся. И не просто знать сами по себе, но что кто-то говорит: вау, ты изменился, ты меняешься. Слава Богу, это чудесное свидетельство. Поэтому слава Богу за то, что мы меняемся. И я хотел бы представить Дэна Слейт и Гвен Слейт. И поприветствовать вас. Просто встаньте, пожалуйста. Мы очень любим вас. Мы дорожим дружбой с вами. Вы большое благословение для нас. И я скажу вам, вы знаете, во всем движении, всегда, когда вы увидите движение Бога вообще на земле, вы увидите, что оно все равно начинается с предверников, оно начинается с людей. Бог всегда связывает себя с людьми, Он так захотел. Он может авторитарно действовать, но почему-то Он решил действовать через людей. И это очень важно понимать это, и мы должны, знаете, Библия говорит, кому честь, тому честь. И есть люди, которые являются предверниками, они могут или открыть что-то для хорошего, или закрыть что-то хорошее. Или же открыть что-то хорошее и закрыть что-то плохое. Большая ответственность на предверниках. Большая ответственность на лидерах, на служителях. Вы знаете, и я благодарен Господу за лидерство. Вообще хорошее, здоровое лидерство, здравое лидерство, смиренное лидерство. Я благодарен Господу, что Бог дал мне дружбу с вами, сэр. Я действительно почитаю дружбу. Я на самом деле почитаю дружбу и связь с Торонто. На самом деле это большое благословение. Я просто говорю вам сейчас, и знаете, я не тот человек, и вы знаете, который там стелит, который льстит или еще что-то. Я не тот человек. Вы знаете. Я буду говорить прямо. Но если что на самом деле меня касается, это тоже честно. Но это мое понимание. Я знаю, что Бог, Он использует людей на этой земле. Он использует людей на этой земле. И я сегодня смотрю на Джона Арнота, я смотрю на него, знаете, теологи, извините, я сейчас прыгаю так, теологи, они называют разных авторов Библии соотносительно тому посланию или той жизни, которую они вели. Петр, он такой сильный, спонтанный такой лидер, такой иногда в крайности впадает. Иоанн тоже был вначале таким, с Иаковом, со своим братом, но потом что-то произошло в жизни Иоанна. Вы помните, когда Иисус вначале призвал их и сказал: это сыновья грома.
Это сыновья грома. И когда вы смотрите на некоторые реакции этих ребят, это ребята были, такого нрава сурового. Когда Иисуса не пустили самаряне, они сказали: Господи, давай мы сейчас помолимся, и пусть огонь просто сожжет эту деревню. То есть это были крутые парни, готовы за Иисуса были жизнь положить. Даже жизнь других вообще-то. Возможно, не свою, но чужих точно. Иисус остановил. Это были горячие парни вообще-то. Горячие парни. Иисус говорит: стоп! Но они соответствовали тому имени. Это были сыновья грома. Но когда мы смотрим, что по мере того, как они ходили с Иисусом, их сердца изменились. И впоследствии богословы называют апостола Иоанна апостолом любви. Он апостол любви. Он нес просто, ходя с Иисусом, Дух Божий изменил его сердце. И это, посмотрите на его послания, они пропитаны любовью, восхищением Иисуса Христа. Аллилуйя. Извините, сэр, но я считаю, что Джон Арнот является современным апостолом любви. Поймите, я ни в коем случае, я не прогибаюсь, не льщу, но то откровение, которое Бог дал ему, из которого он несет везде, вы знаете, все перестанет, но любовь никогда не перестанет. Проповедь и послание любви будет актуально до пришествия Иисуса Христа. Это правда, друзья. Невозможно. Я думаю, Джон все время несет это послание, и тебе хочется слышать это послание. Я серьезно говорю, тебе хочется слышать это послание. Ты пропитываешься этим посланием, потому что это сущность Бога вообще-то, любовь. Потому что Бог есть любовь. Бог есть любовь. И мы нуждаемся в этой потребности любить и быть любимыми. И я скажу, это вечное послание. И Бог восстанавливает многие послания в теле Иисуса Христа. И Бог познакомил нас с этим посланием через откровение, через посланника. И вы знаете что? На этой неделе Марк Дюпонт учил нас, и он говорил, что посланник должен быть самим посланием. Я скажу вам, это очень важно. Важно, чтобы посланник был посланием. Потому что не часто ты встретишь посланников, которые говорят послание, их жизнь соответствует посланию. И для меня большая честь встречаться с людьми, чья жизнь соответствует их посланию. Я вообще-то должен представить Дэна и Гвен Слейд. Я начал говорить и о Джоне Арноте. Просто хочется. Я люблю вас очень сильно. И я почитаю вас. Я почитаю вас как лидеров, как отцов этого движения. Дэн, welcome. Да. Слава Богу, друзья! Доброе утро всем! Здесь еще тепло очень, да? Скоро будет январь и зима, это еще не зима, поэтому мы готовимся. И это классно, что я могу быть здесь с курткой. Я давно не был на служении в куртке. И я чувствую себя как дома сейчас. Настоящий Украина надо сделать служение в куртке, да? Но это наш очень большой честь, что мы здесь с вами. И конечно, здесь это как дома для нас. Я имею в виду не только Украину вообще, но я имею в виду конкретно эта церковь. Потому что, конечно, мы жили в Бойорке, и мы были везде там, но у нас есть особенная связь здесь. И это как, что Володя Лина сказал, потому что у нас есть особенная любовь им.
И просто это был наш очень сильный привилегий, честь, когда сначала Володя приехал на наше служение. Кто был с тобой на это время? Это Саша, да, мне кажется. Ну, когда в Кировограде сначала были. Это на ретрит. Ага, да, он еще нету. Но я знал, как его глаза были, как, что будет. Но после этого мы стали очень хорошими друзьями. И мы через много вещей шли в прямой огонь здесь. Пока мы жили здесь, пока мы служили здесь. И даже после этого, когда мы уехали домой 10 лет назад, и сейчас мы живем в Торонто, и по поводу лидерства, и что будет в речное движение здесь, на Украине, и как вести это дальше. И у нас были некоторые вопросы и некоторые трудности. Но я скажу, я знал точно, что на небеса смотрел наша ситуация здесь. И он смотрел Володя и Алина. И Бог выбрал это пора. И это лидерство через это пора, чтобы вести дальше пробуждение, речное пробуждение на Украине и Восточной Европе. Ариба. И для меня, я знаю, что это как Божий человек, который мы поддерживаем, мы стоим с ним, и мы будем защищать и любить, и стоять с ними, пока Иисус не грядет. Поэтому спасибо за вашу любовь и ваша поддержка для Володя и Алина, пока они вести даже эту церковь, и пока они вести это пробуждение не только здесь, Верхний Днепровск или Украина, но по весь Восточной Европе. И я скажу, друзья, правда, что его проповедь уже известна по весь мир. По весь мир. И вы здесь, вы должны, how do you say, Ценить. Как? Ценить. Что у вас есть на Верхний Днепровск? Ценить это. Потому что если я жил на Украине, наверное, я был ходить в эту церковь, чтобы слышать эту проповедь каждое воскресенье. Бог дал ему любовь, мудрость и власть. И это просто вам большой подарок. И мы должны ценить этот подарок, когда Бог даст эти подарки. И хранить эти подарки. И иногда, how do you say, shine it? Как это? Полировать. Или это слово, которое Мила сказал там. И здесь это легко полировать это там, да? Каждую неделю он полировать это штук. Ариба! Реки еще течет. Да ты что, у нас только был хороший конференц. Ай-яй-яй-яй-яй. Кто был на конференции? Да, Володя был. Huh? If you do it, I can't. If you tell me to do it, I can't.
Ариба. Слышишь, у нас был гость на нашей конференции из Казахстана, из Таджикистана, из Центральной России и из Германии приехали, русскоговорящие из Германии. И мы хотим взять наши друзья Володя и разные братья и ехать в Германию в апреле, чтобы русскоговорящие пример конференц там. И это будет очень большая честь для нас. Но просто это хорошие новости, что река еще течет. И ничего и никто будет остановить Божье движение. Благодать, Божье движение, благодать. И я тоже хочу сказать вам, поздравляем вас на ваше новое здание. Вау! Молодцы! Я знаю, что вы все пожертвовали и работали, и ваши мускулы, и Азер, и разные друзья. Мы только что были на здании, только что, перед служением. И был очень красивый. И это, просто хочу сказать вам, молодцы, как вы занимались это. И мы ждем, пока мы на следующий раз приедем, и мы будем с вами пить Дух Святой и новое вино. Аллилуйя. Поэтому молодцы. И мы знаем, что вы это сделаете не только для ваших людей, но я знаю, что из Восточной Европы, я знаю это пророчество, здесь будет серьезная школа, здесь будет серьезная власть через учение, и разных пасторов и лидеров приезжают сюда. И у нас будет школы, и семинар, и молитва, и день и ночь молитва. Не сразу, 24 часов, но чуть-чуть по чуть-чуть. И здесь будет центр, друзья. Вам понятно это? Это центр, апостольский центр, антиохийский центр здесь, в Верхний Напрос, на ваш город. Бог выбрал это место. Я не знал, почему Он выбрал это место. Если я был Бог, я был выбрать Гавайи или Фиджи, может быть, или место как это. Но Бог выбрал. Не только это место, Бог вас выбрал. Те, которые живете здесь, Он выбрал. И знаешь, мы скажем, как Володя сказал, что по поводу Джон, что Джон апостол любви. И это правда, это обязательно правда. Но есть ситуация, что если у нас есть связь апостол, что это дух апостольский, how do you say that? Апостолик. Апостольский дух придет на нас и двигается через нас. Потому что у нас есть связь с этим. И вот этот маленький город, Верхний Напроск, стоит сейчас и будет стать, и уже есть апостольский центр за весь мир. Но вы только смотрите семена сейчас. Но это семена растет. И даже через это здание, это видно, как это семена растет. Потому что сначала натуральный, потом духовный. И я хочу сказать, как Дэн, что я приеду сюда. И я буду здесь быть с вами. Наверное, летом. Но я буду... Больше, чем летом. Или весной. И просто я знаю, что из Восточной Европы и весь русскоговорящий мир приедет туда, даже из Израиля. И здесь будет слава Божья, облако Божье. И наполняется снова вина и слава, и наполняется снова и снова и снова. И потом мы отправим их назад.
домой. И вы каждый, который сидящий здесь, важно за это видение. Потому что это не видение Джон Ренат, Дэн Слейд или Володя. Это видение Иисус. Это его план, который здесь он устроил. И может вы чувствуете, что ну кто я? Но я скажу, вы важны для Божий план. Каждый человек нуждается в Бога. Actually, God needs every человек. Arriba. I thought I'm preaching really good, John. Hey, now, we're going to let Gwen have Gwen give greetings to you. Пусть я хочу, чтобы Гвен тоже вас поприветствовала. It's a joy to be here. Для меня радость быть здесь. You know, I haven't been in Ukraine in 2.5 years, Я уже последних 2,5 года не приезжала на Украину, and I've really missed being и here. я очень скучала. I just want to share something very briefly, just to encourage you. Я хочу кое-что вам сказать коротко, просто чтобы вас ободрить. The reason I haven't been traveling a whole lot is Dan's parents have moved in with us, and I've been doing a lot of caregiving for them. Причина, по которой я мало ездила последних 2,5 года, потому что мы взяли к себе домой родителей Дэна пожилых, чтобы они у нас жили, и я о них забочусь. And I just want to share some of the things that God is teaching me through this season that I've been through. И я хочу передать вам несколько вещей, которые Бог учил меня в этом сезоне, который я прохожу. I'll keep it brief. Я постараюсь коротко говорить. It hasn't always been easy. Скажу честно, не всегда легко заботиться о пожилых родителях. I haven't always had the right attitude. И не всегда я это с радостью делала. But you know, God showed me that about 3 women in the Bible, Но Бог показал мне около 3 женщин в Библии. like Ruth, Например, Руфь. all God asked her to do was take care of her mother-in-law. Все, что Бог ей поручил делать, это заботиться о ее свекрови. And that wasn't an easy decision for her. И для нее это не было легким решением. Because she had to leave her culture, her family, Потому her что friends, ей нужно было оставить ее культуру, ее семью, ее друзей and move to an enemy's. и переехать на территорию вражескую. And she was responsible to provide and take care of her mother-in-law. She had no means. И она была ответственна за то, чтобы обеспечивать и заботиться о свекрови, хотя у самой даже не было каких-то особенных возможностей. But because she made that choice, Но поскольку она приняла это решение, she got into the line of Jesus, the lineage она of Jesus. оказалась в родословной Иисуса. You know, and then God provided help for her, so she didn't have it all on her shoulders. И потом Бог устроил помощь ей, чтобы не все было на ее плечах. And then the Esther, И потом Эсфирь. all God asked Esther to do was to be a good wife. Все, что Бог попросил Эсфирь делать, это быть хорошей женой. And you know, the king, I'm sure the king was not her dream husband. И я уверена, что, возможно, царь не был ее мужем ее мечты. She had to give up her dreams of a normal home life. Потому что ей пришлось оставить свои мечты о нормальном, спокойном доме. And she had to marry a man that had just, you know, quickly got rid of his other wife. Ей пришлось выйти замуж за мужчину, который быстренько избавился от своей предыдущей жены, He liked to drink and party. который любил пить, гулять, You know, he only called her when he wanted her. и призывал ее к себе только когда ему вздумается. You know, he couldn't make decisions on his own. Was always asking the leaders Он around him не what всегда, should he он не do. был способен принимать решения самостоятельно. Он слушал других, что ему говорили. And I don't think that was an easy life for Я не Esther. думаю, что это была легкая жизнь для Эсфири. But she said yes. Но она сказала да. And in the midst of that challenging husband, she loved him in such a way that he respected and honored И her. даже несмотря на мужа с таким сложным характером, она любила его, и она почитала его. And because she did that, she saved a nation. И благодаря тому, что она это делала, она спасла целый народ. And then you look at the life of Mary, the mother of Jesus. И еще можно посмотреть на жизнь Марии, мамы Иисуса.
All Jesus asked her to be was a mother. Все, что Иисус поручил ей быть, что Бог поручил ей делать, это быть мамой. And that wasn't an easy choice. И это тоже не было легким выбором. She risked losing her fiancé. Потому что началось все с того, что она рисковала тем, что потеряет своего жениха. Lost her reputation. Репутация была под ударом. Она потеряла свою репутацию. Пришлось еще бежать из страны, чтобы спасать жизнь этого ребенка. But she said yes to being a mother. Но она сказала да, чтобы быть мамой. And change the world. И от этого изменился весь мир. And so it's just in everyday life stuff that we do that God can use mightily. И вы знаете, что даже в повседневных наших вещах в жизни Бог может наш выбор использовать могущественным образом. So don't look down on any little tasks that God will ask you to do. Поэтому не пренебрегайте, может быть, даже маленькими делами, которые Бог поручает вам и ведет вас. Потому что вы еще не знаете, чем это закончится, каким великим результатом от Бога. Спасибо, дорогая. Gwen's a hero. Гвен на самом деле герой. She gave birth in a frozen hospital Она here. рожала нашу дочь на Украине в роддоме, где не было отопления. When inside it was much colder than this. И было холоднее, намного холоднее, чем здесь в But friends, зале. we want to get John on very Но, друзья, мы quickly. хотим уже Джона пригласить скоро. Before we do that, we want to have Larissa И перед тем, как я хочу попросить Ларису и Егора and Igora come. выйти. And I heard some good news И today. я сегодня хорошие новости услышал. Congratulations to you. Поздравляю! That you were just elected mayor of your village. Тебя выбрали мэром твоего поселка. That is fantastic. Это просто великолепно. You know, one of our other pastors in Kramatorsk, we Еще у heard нас this есть week, пастор с Краматорска, она нам our рассказывала. partners in Harvest В партнерах по жатве, пастор с also, without her Краматорска. even knowing it, got elected onto the council Без of the ее city. ведома ее выбрали в городской совет. Just because she's honest Просто and they were потому что serving она the community. честная и потому что она служит городу. And so I want to bless Поэтому я хочу Larissa and благословить Igor Ларису и Егора, as they are stepping into this new когда они sphere. входят в эту новую сферу. John, why don't you come up with Джон, you, would be, выйди, please, пожалуйста, and Gwen, тоже, и Гвен. and just put our hands upon them. Давайте возложим руки You know, на них. isn't it great? The scripture says, "I will make you the head and not Это the ведь tail." великолепно, что Писание говорит, что я сделаю вас головою, а не And хвостом. in these days, Ukraine needs Christian leadership. И в эти дни Украине нужны христианские From лидеры. villages on up to От the поселков до president and до cabinet. президента. So, Father, in Jesus' Поэтому, name, Отец, во имя Иисуса, we bless мы Larissa благословляем and Igora, Ларису и Егора. Lord, for the grace of God to come upon Пусть them, благодать Божья сходит на них. to take this office that you've Чтобы given. они взяли этот пост, чтобы она взяла этот пост, который ты дал. Lord, that with wisdom like Daniel had, И чтобы с мудростью, которая была у wisdom Даниила, like Joseph с had, мудростью, которая была у Иосифа, wisdom like Nehemiah с had, мудростью, которая была у Неемии, all of them who worked in the political всех spheres, тех, кто были задействованы в политических сферах, that you would grant the same wisdom to them as a couple, чтобы Lord. ты даровал им такую же мудрость в паре этой. Even as they start off in a village. Даже когда они будут начинать с поселка. And Lord, take them farther than that in И their поведи их influence. даже дальше, Господь. Lord, anoint them in И Jesus' помажь name. их во имя And Иисуса. bless them in this И office. благослови их на этом Protect посту. them. Защити Help их. them to bring righteousness Дай им являть праведность. to the consciences of the И community. нести праведность в совесть их селения. That honesty would rule instead of lies. Чтобы честность управляла всем, а не ложь. And you'd prosper that И village дай процветание этому поселку. materially, Lord. Материальное процветание. Through the influence of the Через salt and light влияние света и соли. of Larissa and Igora. Через Ларису и Егора. Thank you for raising up your children, Спасибо Lord. за то, что поднимаешь своих детей, In Господь. Jesus' name. Во имя Иисуса. Oh Lord, thank you for Господь, спасибо Тебе godly leaders за благочестивых in government. лидеров в правительстве, We в bless управлении. them. Lord, Мы let an благословляем anointing их. from heaven come Мы upon просим, them чтобы помазание с небес сошло на них. to just do a very, very good job И чтобы in она this village for the хорошо kingdom. справлялась с жизнью поселка для Царства Божьего. Equip her as you did Снаряди Joseph. ее, так как Ты снаряжал Иосифа. In Jesus' name. Во имя Иисуса. Thank you, Lord. Спасибо, Amen. Господь. Amen. God bless Аминь. you. Пусть Welcome. Господь вас благословит. John, just stay up.